Бажите, нет, я бы хотел секундочку внимание и взять слово буквально в начале. Подождите, не перебивайте меня. Мне мы сказали в начале, пока вы здесь все. Потому что, как правило, под конец все расходятся или закрывают, Как в прошлый раз холод закрыл и не дал нам слова. Сказать в конце бы не отмечал. А у нас заявление, касающееся безопасности вражеского. Сейчас мы зеркали. Мы бы хотели заслушать, чтобы вы заслушали. Все здесь и в присутствии полиции сейчас позовем, некоторые записи продолжения да, в котором звучат явно угрозы от известных вам людей, известным людям. Мы весь свет города, все руководство города обсудили сложившуюся ситуацию и дальше мы будем действовать по обстоятельствам. Виталий Игоревич, с этими вопросами, с угрозами необходимо обращаться мы к силовым, к силовым правильно, структурам. Правильно, мы будем обращаться к силовым структурам, потому что здесь, в этом занешено сад... руководство города, поэтому я настраиваю на прослушивание этой записи. Руководство города не может быть замешано, руководство города а действует, сделаем, действует согласно закону, поэтому не мешайте подождите нам подождите, проводить плани... планерные совещание. Кто и оболгал? Покажите в мне, в в покажите в курсе, мне. В Поставить аудиозапись, на которой звучат угрозы в адрес граждан Бердянска, и граждан Украины. И в присутствии всех, чтобы все выслушали, мы здесь будем делать заявление. Еще раз вам повторяю, это касается руководства города и граждан города. Подавать, это будет заслушано здесь. Подавайте, подавайте, да, суд, встанет, подавайте а, в суд, подавайте в суд. Я прекращаю оперативное совещание. Всем спасибо. Все, 違います。